Всем привет, дорогие друзья, с вами Кодаплей. В общем, пока что я хочу сообщить вам одну новость, что, возможно, завтра, послезавтра выходит новая серия Приключений Стива. Постараюсь доработать анимацию, конечно же, сделаю фон, то есть фон я, конечно же, сейчас делал в разработке. Ну, а теперь я хочу вам показать свое новое обновление самоделки. В принципе, это маленькое обновление, но сегодня я вам, кроме обновления, покажу еще, как сделать самому это обновление. В принципе, ничего особенного не надо, так что давайте глянем. Это у нас обновление снежного биома, и как вы заметили, тут появился костер. В общем, если честно, я его взял из набора приключения в тайге, не знаю, ставите ли там. Но думаю, что, кажется, все-таки оставлю тут, потому что он как-то выглядит красиво в этом месте. В общем, прикольно. В общем, как вы видите, это обновление с костром. Да, в Майнкрафт был добавлен костер, в принципе, в таежном обновлении. В общем, вот тут даже стоит персонаж, я его поставил, типа греется у костра. Вот он. Ну, давайте мы его пока уберем. В общем, в принципе, костер собрать очень легко, то есть это реально легкий сборка костра, в принципе, у нас легкая. Вам понадобится, во-первых, любая деталь огня, то есть можно вот такую вот детальку использовать, то есть, смотрите, вот такая вот деталька. Можно вот такую детальку, в принципе, разницы не будет, костер будет выглядеть красиво, но красивее будет выглядеть, конечно, с вот такой вот деталькой. Потому что, ну вы сами понимаете, потому что, ну это и так понятно, что выглядит оно будет красивее. Так, я вернулся. В общем, костер, в принципе, сам сделан по моему варианту. Я видел одного блогера костер, такого небольшого побега англичанина, и я, короче, решил тоже сделать костер. В общем, деталька вот. В общем, давайте рассмотрим все-таки модель костра. В общем, сборка, к сожалению, у меня не нашлось второй вот такой вот деревянной детальки, которая тут должна стоять, поэтому я использовал каменные детальки. Причем одну вот такую и одну вот такую. Ну, надеюсь, вы используете деревянные детальки, потому что так будет красивей. И вы передадите свой костра. Посередине у нас есть две вот таких земляных деталек. Ну, одна точнее. В общем, тут также есть имитация искр. На самом деле я смог вместить только одну, мне это не надо, а то у меня пустое место осталось, это будет некрасиво, в общем, такая искорка получилась. В общем, в принципе, все вот это вот покрыто вот такими небольшими пластинками. Вам понадобится для этой пластина вот такая, то есть на 3 клеточки, и пластина на 2 клеточки. В общем, вот я чуть подозабрал. В середине мы можем иметь вот такую плиту, куда и будет ставить огонь. Значит, смотрите, берем, ставим вот сюда там и вот сюда. И ставим, конечно же, огонь. Напоминаю, что я снимаю с камеры, а то некоторые пишут, что мне надо купить штатив для телефона. У меня, во-первых, не телефон, в следующих. Это проблема в том, что у него есть штатив, но на нем неудобно снимать, реально. В общем, в принципе, вот такой красивый костер. Я его поставил вот тут рядом с речкой. И он, несомненно, оживил пейзаж Майнкрафта. В общем, тут много обновлений за все это время вышло. То есть я вдохновился на пчелобава Сурьев. Смог сделать биом столовые горы. Вот там. Что-то не фокусируется. И сделал, наконец-таки, вот такой вот костер. Тут еще много чего обновилось. То есть за все это время... Блин, качество что-то. Ладно. В общем, за все это время нормально так... вот все это поделал. В общем... Поэтому, ребят, надеюсь, вам понравилось данное видео с костром. Да, видео маленькое, там все такое, там ленюсь, там нет, не ленюсь, я просто вот такое обновление сделал, только сейчас додумался. Блин, не фокусируется. В общем, поэтому, ребят, всем спасибо за просмотр данного ролика и всем пока.